Сегодня в Госсовете Коми прошел большой семинар для депутатов Республиканского парламента и Советов муниципальных образований. Тема заседания самая что ни на есть актуальная – о новых правилах подключения объектов капитального строительства к сетям газораспределения. Эти нормы правительство России утвердило 30 декабря, а уже завтра правила вступят в силу. Татьяна Выборова о нововведениях. Для участников семинара новые правила подключения разъяснили максимально доступно. Главное изменение коснутся газораспределительных предприятий. Именно на них ляжет основная ответственность. Схема подключения меняется кардинально. Раньше «Газпром» тянул только межпоселковые газопроводы, а строительство уличных сетей ложилось на плечи муниципалитетов. Вот тут-то и стопорилась газификация из-за отсутствия средств на уровне городов и районов. А те потребители, которые хотят получить газ в своем доме, вынуждены заказывать проекты и оплачивать в том числе строительство вот этого уличного газопровода. А это составляет основную часть затрат при газификации жилого фонда. Вот эту часть как раз мы сегодня, законодатель определил, что сегодня это ложится на плечи газораспределительной организации с последующей компенсацией через тарифную составляющую. То есть это уходит с плеч конкретного частного лица и за счет другого механизма компенсируется газораспределительная организация. То есть, а потребителю остаются только затраты по подготовке своего именно жилища индивидуального. То есть он может выбрать свой котел, которому нужен, если это отопление, или газоиспользующее оборудование для пищеприготовления, это плита. Газораспределительная организация по заявлению гражданина проведет сеть до границы земельного участка. Довести газ до дома – это ответственность гражданина, то есть платить придется только за эту часть. Причем стоимость подключения будет под контролем государства. Вот только тарифы до сих пор неизвестны. Сегодня прозвучали лишь примерные цифры. Человек, у которого от границы земельного участка до дома 200 метров, заплатит за подключение от 20 до 50 тысяч рублей. С понедельника, в принципе, можно уже подавать заявку в газоснабжающую организацию, получить на руки тех условия, получить на руки договор техприсоединения, проект договора, то есть договора самого не будет, потому что не будет еще цены. Ну, не наша же служба задерживает, а, как всегда, федеральный центр. Ну, я думаю, там месяц, полтора-два, как сказано, цена будет установлена и, соответственно, договор заключен, а потом уже контролировать исполнение договора. Новые правила особенно выгодны тем, кто сегодня строит себе дом. Ведь им придется заплатить только за подвод газа к дому, за котел, плиту, батареи и счетчик. А вот проблемы газификации отдаленных сел вряд ли решатся. А у нас основная масса населения и в Затоне, и в Максаковке, и в Вильгарде – это люди, которые этого себе позволить не могут. Я почему говорю, мы дотянем до границы земельного участка. Поэтому у нас обращения-то будут. Но те группы избирателей, которые к вам постоянно обращаются, да, и к нам обращаются, это малоимущее население, живущее в сельской местности. Эта проблема не решится для них. Для них нужно решить проблему, кто будет финансировать ввод в дом и подготовку внутри дома. По мнению спикера Госсовета, свое веское слово должны сказать муниципалитеты, к примеру, разработать программы помощи малоимущим. Это программа муниципального значения, то есть каждый муниципалитет должен самостоятельно выбирать приоритеты, смотреть, каким жителям в каких поселках, где необходима помощь, и своими уже муниципальными программами выходить и решать эти вопросы. В новых правилах также прописаны конкретные сроки подключения, в зависимости от определенных условий от года до 4 лет. Сегодня представитель газораспределительной компании обратился к руководителям муниципалитетов с просьбой максимально помогать, в частности, со сбором разрешительных документов, а еще с разработкой перспективных схем газоснабжения в каждом населенном пункте. Все это реально может ускорить газовую революцию. Татьяна Выборова, Павел Фетисов, телеканал Юрган, Сыктывкар.